фруктовую елку к праздничному столу. Давайте так. А они уже помыты, да? Всем привет! Вы на канале Элементарно и Вкусно. Сегодня мы приготовим новогоднюю фруктовую елку к праздничному столу. Для этого мы используем вот такой набор продуктов. Для основы используем яблоко и морковь. Для устойчивости обрезаем вот эту часть яблока. Отрезаем часть морковки и делаем основу елки. А чтобы морковка держалась, используем зубочистки. Вот таким образом вставляем зубочистки. Собранную основу вставляем зубочистки под углом. Обламываем часть зубочистки и вставляем. Вот такая колючая елка у нас получилась. Очищаем фрукты и начинаем украшать. Так, звездочку мы сделаем с тобой из хурмы и такой вот формочки. Красивая, новогодняя, фруктовая, чудесная елочка готова. Всем приятного аппетита! Поздравляю всех с наступающим новым праздником! Новогодним! Поздравляю всех с наступающим Новым годом! Приятного аппетита! До новых встреч! Пока-пока!